Привет, друзья! Сегодня у нас 62-й патрол с мотором 5.6, бензин. Разбираем двигатель, потому как с района передней крышки в районе шкива доносится жужжащий звук. Кто слышал, вот как жужжит насос гидроусилителя без масла, вот похожий звук, который в принципе может создаваться масляным насосом, как он находится в этом районе, и принцип устройства его похожий на насос гидроусилителя, поэтому и звук он может издавать похожий. Или что-то с цепями, со звездочками произошло, с натяжителями, потому как снимаем приводные ремни, и звук все равно присутствует вот с этого вот места. Поэтому решили добраться до масляного насоса, посмотреть, что с ним. Клиенту страшно ездить, звук противный, громкий, боится, как бы чего не случилось плохого. Давление масла при этом есть. Общий пробег автомобиля на данный момент, если верить спидометру, то 170 тысяч километров. Хотя, скорее всего, что пробег скрученный, так как это второй владелец или третий. Машину он покупал примерно на спидометре было 100 тысяч километров, но катализаторы были уже удалены, и мне кажется, что пробег мог быть и 150, и 200. Правда, машина была, конечно, ухоженная, похоже было на 100 тысяч, но, возможно, просто быстро наездили и скрутили. Масло лил он 5В30 SN. Самый такой правильный допуск для этого автомобиля. Покупал в литрушках, в черные баночки в интернете. То есть, в принципе, масляных каких-то нагаров, отложений, ничего такого не видно. И вот такая вот беда случилась, зажужжал. Будем разбирать, покажем вам, как устроен этот механизм. Вот ближний ракурс, смотрим, сняли верхнюю крышечку, смотрим на состояние цепи. И судя по натяжителю, ее можно уже и поменять бы. Не можно, а нужно. Будем менять. Вылез так прилично, уже миллиметров 18, да? 17 из своего корпуса. Поэтому цепь, я думаю, уже изношена процентов на 80. Вот так вот надо снять передний мост. Сейчас будем снимать рейку рулевую, поддоны. Только потом сможем добраться до... переднюю крышку, только потом сможем добраться, поменять масляный насос. Похоже, мы нашли то, что жужжало под крышкой. Вот две цепи встретились друг с другом. Натяжитель вылез полностью, то есть ему уже дальше некуда вылазить. Вот, и цепи друг об друга трутся. Если пальцем нажать на башмак, то они соприкасаются. Там видно вот след натертый на вершинках звеньев, что оно терло. Как ни странно, второй натяжитель вылез только до половины. Ошибок никаких не было. То есть ни по датчику распредвала, ни по датчику коленвала, ни по рассинхронизации. Вот, а натяжитель вылез полностью. Вот уже отломила кусок успокоителя. Вот тут вот отвалился кусочек. Второй успокоитель. Держи. Второй успокоитель вот треснул. Этот кусок отвалился. То есть еще б немного и могла быть беда. А никаких ошибок, и все работало. Кроме жужжания ничего не предвещало беды. Почему же эта цепь быстрее растянулась, чем эта? Получается, эта цепь вращает еще через эксцентрик насос высокого давления. Вот он, насос висит. В более старых автомобилях там обычный впрыск. Не непосредственный, а обычный. И насоса этого нету. А тут стоит насос высокого давления. И эта цепь, она длиннее. И вот через этот эксцентрик, то есть она получает больше нагрузки. Поэтому ее первую и растягивает.
Для того, чтобы контролировать степень растяжения этой цепи, в передней крышке вот предусмотрено ревизионное окно. Вот оно. То есть можно открутить и посмотреть, насколько этот натяжитель вылез из своего корпуса и пора ли менять цепь или можно еще ездить. Вот в принципе так умно сделано. Еще одна причина, наиболее вероятная такого растяжения цепи, это забита масляная форсунка, которая смазывает цепь. Вот тут она находится, вот она. Одна, вот вторая. И скорее всего, что отверстие, через которое капает масло на цепь, было забитое, потому и цепь так растянулась сильно. Значит, сейчас выкручиваем метки. Вот по одной голове уже поймали метки. Вот белым намечено звено. Это мы корректором наметили, так как они слишком плохо их видно, темные. Вот на приводе насоса точечка. И на цепи белое звено. Здесь прорезь, белое звено. Здесь на звездочке. Вот так вот. Здесь на цепи. На цепи у нас получается. Где метка? Вот. Вот засечечка и напротив засечечки звено. А по этой цепи вот еще метки не совпали. То есть будет вот эта прорезь с вот этой меткой должна совпасть. Это с этой. И здесь на цепи вот это. С нижней. Вот это с прорезью вот внизу. С вот этой вот засечечкой должна совпасть. То есть это мы будем продолжать выкручивать, так как лучше выкрутить сейчас, чем потом думать, почему что-то не так работает. Вот. Уже много случаев было, что люди с других городов звонят и собрали, не заводится, что мы не так сделали, что вы не так сделали. Поспешили вы, надо было все-таки выкрутить, так как двигателя модифицируются год от года. Меняется устройство впрыска. Вот тут, допустим, добавили этот кулачок, на котором тоже метка есть. Тоже, получается, надо устанавливать на метку, иначе нормально машина, не то что нормально, не заведется. Мне как-то с Запорожья или откуда-то звонили, или с Харькова. Сделали, поменяли цепь, и машина не заводится. Вот я понимаю, что она не заводится. Видать, вот этот кулачок никто не совмещал. Оригинальные запчасти. Оригинальные запчасти комплектами не идут. Каждая деталька имеет свой отдельный кулечек с каталожным номером своим. Вот, резиночки всякие, колечки уплотнительные, цепи, башмаки. Все по отдельности имеет свой каталожный номер. Олеж, подожди, не подымай. Вот форсуночка масляная. Так выглядит. Насосик. Тоже будем менять. Клиент так напугался этого звука, что готов поменять все. Чтобы все было классно. В общем, в принципе, дальше ведь так все понятно. Совместим метки, поставим новые запчасти. Ну и куча труда по сборке. Метка на стороне B1 смотрит горизонтально. Впускной распредвал четко вверх. B2 впускной четко вверх. Здесь горизонтально. Здесь хорошо видно, если раздвинуть. Вот одна меточка горизонтально на цепь B1. Тут свет нужен. Сейчас она вниз смотрит. Чтобы
заслонка вверху. Вот мы видим масляную форсуночку новую. Поменяли ее с помощью съемника такого специального. Изготовили его из съемника для снятия дизельных форсунок. Так как оригинальный такой надо было несколько дней ждать. Съемничек специальный оригинальный. И стоит он там около 5000 гривен для одной форсунки. Один идет, для другой. Поэтому изготовили сами из съемника для форсунок дизельных. Далее. Установили цепи. Вот. Коленвальная метка цепи головы B1. Коленвальная метка цепи головы B2. Сторона B1. Одна меточка на выпуск. Вторая меточка на впуск. B2. ТНВД. Вот видно меточку. Впуск. И выпуск. Выдернули фиксаторы с натяжителей. Сейчас провернем несколько оборотов. Давай. И ГВВ на сборку. Идет процесс сборки. Очень много надо разбирать, чтобы добраться до цепей. Вон еще вентиляторы, решетки, фары, защиты. Все лежит еще под машиной и сбоку. Уже много чего поставили. В общем, работы очень много по этому автомобилю. Собрали патрола, запустили. Все тихо, никаких жужжащих звуков нету. Сейчас вот отсканируем, поудаляем все ошибки, которые могли возникнуть во время ремонта, и будем отдавать клиенту. Журчит антифриз, надо будет подлить, вывести уровень. Вот открываем окно. То компрессор включился. Тишина.